Сделайте свою клавиатуру неповторимой с помощью набора PBT кейкапов. Технология двойного литья и материал PBT, используемый в производстве, делают эти кейкапы очень долговечными и приятными на ощупь. Кейкапы доступны в 3 цветовых решениях – бело-голубом, бело-розовом и бело-графитовом вариантах. Каждый комплект включает в себя 104 кейкапа, предназначенных для типа раскладки ANSI. Кнопки оснащены только латинским шрифтом, но передача подсветки при их использовании гарантирована на том же уровне, который обеспечивает оригинальные кейкапы вашей клавиатуры. Теперь ваша клавиатура – главное украшение рабочего стола.